Наближається час новорічних свят, особливим символом, в яких є ялинка. Дивовижно, що через слов'янські блокпости ще в жовтні правоохоронці зупинили автівки, набиті сосновими деревами. В розсаднику маяцького лісництва слов'янського лісгоспу вирощується біля 19 тисяч хвойних дерев, починаючи з однолітки до 12-річних. Я був удивлю, а що з октября місяця ми вже начали поступати ялки. В город Славян С октября месяца, да. На сегодняшний день у нас на продажу елок будет 6 тысяч. Значит, цена елочки от, до метра стоит 60 гривен. От метра до метра девяносто стоит 66 гривен. А от, от метра девяносто до трех метров стоит 74 гривни 40 копеек. Есть уже проверки, результаты. Мы выехали на местах, кто их распространял. Но пока мы не видим, да, не видим пока есть нарушений. То есть каждое дерево, каждая елка идут с чипом, идет пронумерованная. После придбания ялинки покупец должен отримати в конторе лесництва товаротранспортный дозвіл та чип. Это пластиковая такая пластинка, у которой есть это, хвостик такой, и он загинает и цепляется на елку, закрепится я хотел бы обратиться к жителям города Славянска, Славянского района. Да, подходят новогодние праздники, уже до Нового года осталось практически 45 дней. На рынке еще нет елок, я и не видел, по крайней мере, но они завтра придут на наши улицы. Поэтому я вас попрошу, каждая елка, вы должны знать об этом, должна быть под, на контроле и на ней должен быть чип. Поэтому, уважаемые жители города Славянска, района, в случае обнаружения таких елок, которые продают не только в несанкционированном месте, а без чипов и без всяких документов, которые вы праве можете показать, пожалуйста, немедленно сообщайте нам, мы будем реагировать, будем выезжать, будем документировать и доводить до конца в этом направлении. Випадки браконьєрства все ж таки існують. Але поліція дуже пильно слідкує за цим питанням та контролює ретельну перевірку транспорту документів та сам товар. Браконьєри бувають, звісно, ну ми починаючи з ноября місяця, охраняємо круглосуточно. Сейчас ми этот питання взяли на собой контроль. Ми кожний в платежі, в каждом документі, в в супроводительному листі ми розписаємо подпись, дату і время. И если она едет еще раз с этими местами, естественно, лес задержится, потому что мы говорим о том, что этот лес уже проходил. Мы очень сильно этим ударили по карману, в кавычках, частных предпринимателей, которые хотят на этом заработать лес, потому что выписывают 1700-1100, а продают по 5000. Есть навар, есть смысл работать, есть смысл заниматься. Поэтому мы поставили э, вот в этом плане точку. И каждая машина, которая проходит через сотрудников полиции, она уже задокументирована, и второй раз уже в этот день и завтра под этими документами ничего не поедет.